Красиво. Солнце садится. Красиво. Юча, пойдем погуляем. Юча! А, Юча уже домой улепетал. Вот ты. Такой домашний собак. Мы с мужем сейчас поливаем там грядки, а он выходит на крыльцо и зовет нас. Пошлите домой. Не знаю, как он привыкнет, за это лето не привыкнет. Диванная, в общем, собачка. Красота. А птицы поют. В общем, если я не забуду, постараюсь утро снять тоже. Надо рядышком телефончик положить, если памяти еще хватит. Ну вот. А мы сейчас пойдем мангальчик разогревать, разжигать. И нет, не шашлык. Вот. Труба там уже все. Муж печку затопил в доме. Все равно еще по ночам прохладно. Топим печку. Я сейчас закрою калитку. Вот. Так, палисадничек такой. Вот так вот закроем. Калитка. И все, и пойдем мангал разжигать. У нас сегодня меню рыба на мангале, а завтра шашлык. Такие вот дела. Вот. Такие дела. Ну все, всем пока. Всем до завтра. Ой, там рыбка жарится. Рыбка и картошка печется. Такой вот вечер в деревне.